Жили-были два брата, младшой и старшой. Младшого Владом величали, а старшого Мишей называли. Как-то раз братец помладше который отправился счастье искать, куда глаза его глядят. Смотрит, лошади пасутся, ручеек бежит, журчит, переливается. А горы снежными верхушками сверкаются. Пришел братец в деревню, увидал коров, да и спрашивает. Коровушки, милые, может, вы мое счастье видели? А коровушки ему в ответ. Не видали, братец, твоего счастья? Спросил ягнятушек. Делать было нечего. Пошел братец к ягнятушкам и спрашивает. Ягнятушки, милые, может, вы мое счастье видывали? А ягнята в ответ. Видали, лошади забрали. Пошел братец лошадей искать. Нашел и говорит. Коники мои, черногривые, может, вы мое счастье забрали? А коники в ответ. В гору пойдешь, там свое счастье найдешь. Но одному тебе не справиться. Бродил братец до ночи, до затылок чесал, думал, кто же поможет счастье найти. Кля! А тут, откуда ни возьмись, фары в темноте зажглись. Обрадовался младшой, что помочь ему решил старшой. Да, братец приехал не один, а с Аленушкой, мастерицей-искусницей. Подъехал старшой и говорит, поможем тебе, братец, поможем, не расстраивайся, подумал младшой братец. Теперь точно счастье мое найдем. Еще какое счастье? Счастье большое найдем, вот такое огромное счастье. И отправились все вместе в неизведанный путь навстречу счастью. Поскакали между елей, кони быстрые летели. Вот так, еще быстрее. Нелегкой путь, долгий, путанный. Но братцы не унывали. А тут, откуда ни возьмись, камень перед ним явись. Глядит на него младший братец, да удивляется. Мать честная! Что это такое? Что за камень? А старшой подскакал на своем кореглазом коне. Поближе, да говорит. Это не камень, это каменная баба. Она-то нам путь и укажет, куда поглядит. Там и счастье сотворит. Братья обрадовались, А дорога становилась сложнее, опаснее. Братья решили оставить коней и пойти пешим. Младшой и старшой не унывали, шутили, дорогу указывали. Долго шли по тропам, по дремучим лесам, по горам. А горы величественные, высоко братцы поднялись. А счастья так и не нашли. Стояли, думали, да ничего и не придумали. А тут, откуда ни возьмись, царь горы с небес явись, да говорит властным голосом. Глупцы, за счастьем далеко ходить не надо, оно внутри каждого живого существа. Катитесь отсюда, пока я вас снегом не засыпал. А братья и покатились с горы, недолго думая. И действительно, счастье-то оно совсем рядом. И стали радоваться, да в монополию играть. А тут и банька готова. Попарились, посидели, да и пошли мяч гонять, да в футбол играть. Ох, как хорошо, сколько-то счастья вокруг. И все радуются, да смеются, все ладно да складно стало. И солнышко светит, и трава растет. Невзгоды-то и стороной обходят. Хорошо.
домой-то пришли. Дык, все дружно пышки стали жарить. Да барашка. Так все вместе и съели. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец.